Пап! Что? Поздравь меня! С чем? С праздником! С каким? Женюсь! На ком? На девушке! Конкретней. На женщине! Сколько лет? За 20! Конкретней. 47! Красивая? Не всегда! Конкретней. Редко! Умная? Конечно! Конечно, что? Конечно, нет! Богатая? Естественно! Естественно, нет. Естественно! Вредные привычки есть? Курит! Еще? Еще курит! Много курит? Как мы! Как мы вдвоем? Как мы втроем! И мама? Как мы втроем и мама! Пьет? Почти! В смысле? Почти все! Много пьет? Как мы! Как мы вдвоем? Как мы едим! Раз в неделю? Только в гостях! Работает? Как мы! Как мы едим? Как мы спим! Втроем? Вдвоем! С кем? С ним! С кем с ним? С ним! С ним! С кем с ним с ним? С кем с ним? С ним! С ним! С ним! С ним! Конкретней. Неважно! Часто болеет? Неважно! Как чувствует себя? Так же! Толстая? Местами! Какими? Боковыми! Высокая? Как мы! Как мы с тобой вдвоем? Как мы с тобой сидим! Уже занимались сексом? Уже нет! Почему? 6-й Что 6-й? месяц! Беременна? Сидит! Родители есть? Не все! Кто есть? Только отец и мать! Кто отец? Никто! Придурок? Приличный! При деньгах? При смерти! А мать? Как мы! Как мы с тобой? Как мы с тобой мечтали! А жить где будете? Тут! Где тут? Тут недалеко! Конкретней. Тут! Как зовут невесту? Как Свету! Маша? Лариса! Я против. Согласен! Когда свадьба? Завтра! Я за. Пошли!